апноэ сна – это такая проблема сейчас серьезная. Где мама умиляется, ой, храпит как папа. Женщины тоже храпят. Ночью я просыпаюсь и чувствую, у меня некое сердцебиение. И эта сонливость приводит даже иногда к тому, что водители могут заснуть за рулем. Мы вам прооперируем перегородку, удалим миндалины, что-то там подрежем. На самом деле все далеко не всегда становится хорошо. Мы должны подходить к этому комплексно. Друзья, приветствуем вас! Вы на канале Кардиошеф. Меня зовут Екатерина Яцкевич. И сегодня мы будем говорить с лор-врачом с 15-летним стажем, автором блога Ярославой Боклиной. Ярослава, здравствуйте. Здравствуйте. Очень рада вас видеть. Конечно, учитывая, что у нас канал Кардиошеф, и мы говорим все равно про патологию сердца, обструктивное апноэ сна – это такая проблема сейчас серьезная. И сейчас вроде как занимаются ей сомнологи. Есть даже отдельное направление, есть известная СИПАП-терапия, которая как бы решает эту проблему. Но я знаю, что все равно есть некая такая борьба между лор-врачами, да, и патологией лор-органов, которая решается с помощью оперативных вмешательств, да, на те же проблемы с гортанью, как вы говорите, с проходимостью носовых путей, и между сомнологами, которые прописывают вот СИПАП-терапию. С чего начать человеку? Вот вы говорите, есть какие-то вопросы, которые вы задаете, и которые явно могут подсказать, к кому обратиться с проблемой храпа. Ну, все-таки и на сегодняшний день человек в первую очередь идет, конечно, к лор-врачу. Если он храпит, причем часто ведь человек не знает о том, что он храпит. Об этом знают его близкие. И они заставляют пойти к врачу, если заставят, если получится. Потому что храп воспринимается всем как такой, ну, звуковой феномен, да, ничего не, ну, похрапел, ну, знаете, иногда даже где-то в сетях, в Ютубе появляются ролики, где мама умиляется, ой, храпит как папа, да, там ребенок спит где-то. Нас это, конечно, приводит в такой шок небольшой, когда ребенок храпит как папа. Это мы уже подозреваем, что у него есть апноэ. Это у нас запускается вот эта вся логическая цепочка. Как заподозрить? Ну, первое уже сказала. Если кто-то, кто находится рядом, говорит о том, что ты дорогой или дорогая, кстати, женщины тоже храпят. Потому что, как правило, это как-то вот адресовано мужчинам. Ассоциируется, да, да, ассоциируется, да. Но женщина тоже может быть немножко поменьше, в меньшем проценте случаев, но тем не менее. И вот когда вам ваш близкий, обращаюсь, да, к зрителям, говорит о том, что ты храпишь, все-таки нужно обратить на это внимание и обратиться к специалисту. Врач-сомнолог, это да, это очень на сегодняшний день круто, это здорово, действительно такие специалисты есть, но их не так много. И будем говорить откровенно, эта специальность на сегодняшний день не входит в рамки ОМС. Да. Поэтому все эти приемы всегда платные, и они, будем так говорить, конечно, зависят от компетенции доктора, да, от регалий и так далее, но не очень-то они дешевы. Поэтому пациент сам не пойдет, если только это не очень продвинутый и, в общем-то, денежный, да, какой-то человек, который знает, что такое сомнология, знает, кто такой сомнолог, какие проблемы он решает, тогда да. Но в первую очередь идут к лор-врачу. И вот лор-врач уже на приеме, видя пациента, может начать задавать определенные вопросы, которые, в общем-то, пациент может задать себе и сам, если его внимание уже обращено на то, что он храпит. Например, масса тела. Увеличилась ли она, например, за последние энное количество времени, год, два, три. Просыпаюсь ли я, или мы спрашиваем, просыпаетесь ли вы ночью, вот как бы спонтанно. Вот это просыпание ничем не обосновано, но при этом есть какой-то дискомфорт и ощущение некого удушья, нехватки воздуха. Да? Или можете ли вы, или пациент спросит у себя, просыпаюсь ли я внезапно, опять же ночью, и мне при этом, это, конечно, неоднократное просыпание, да, вот систематически, мне снится какой-то кошмар, какой-то нехороший сон, или ночью я просыпаюсь и чувствую, у меня некое сердцебиение, у меня ощущение головной боли, пульсации в голове, я меряю давление, оно у меня повышено. Да?
Или, например, пациенты сами об этом могут говорить, может быть, кто-то сейчас из слушателей себя узнает, что я засыпаю и ощущаю как бы западение мягкого неба, язычка назад в глотку, и начинаю храпеть, и сам от этого просыпаюсь. Еще, Вот это могут быть предпосылками апноэ. Еще я добавлю, может быть, то, что человек может засыпать днем, потому что он не Да, высыпается сонливость, ночью. конечно. И эта сонливость Да. приводит даже иногда к тому, что водители могут заснуть за рулем. Да, есть более того очень такие эпизоды, когда человек очень расхожий. Человек сидит перед телевизором, да, или читает книгу, он понимает, что в сидячем положении он начинает просто засыпать. Или идет какое-то совещание, человек сидит на работе, да, он активно в этом совещании не участвует. Понятно, нам всем бывает скучно, да, и мы начинаем так позевывать, но мы не засыпаем. А человек регулярно засыпает. Значит, нужно задуматься. Или я просыпаюсь, но у меня нет ощущения, что я выспался, нет ощущения, что я отдохнул. Опять же, достаточно, многие сейчас скажут, ну это у всех, да, мы все не высыпаемся, мы все устаем и так далее. Но когда это система, и когда человек и днем тоже лег поспать и выспаться не может, да, например, я устала, я не выспалась, я днем легла, поспала, и, в общем-то, все хорошо. Но если человек и днем не может выспаться, это говорит о том, что что-то пошло не так, и нужно в этом разбираться. Мало того, вот вы сейчас назвали те примеры, которые говорят о том, что качество жизни очень сильно страдает. Страдает действительно сердце и вообще сердечно-сосудистая система, потому что, опять же, нарушение ритма, с которыми мы сталкиваемся, неконтролируемая артериальная гипертензия, особенно утром, да, когда человек уже встает, выпив на ночь большую дозу таблеток и понимает, что ему не хватает до утра вот этой дозировки. Более того, Катя, извините, перебью, вот эти таблетки, которые выпивает горстями человек, да, для того, чтобы снизить артериальное давление, они могут привести, наоборот, к еще худшему результату, когда мы с утра это давление просто падает. Да, и мы получаем совершенно другой эффект, на который не рассчитываем, потому что давление и так начинает снижаться, когда человек начинает нормально дышать, да, утром уже, когда отсутствует эта гипоксия на фоне апноэ. И плюс еще воздействие медикаментов, и, в общем-то, имеем просто обрушение давления. Да, и вот эти скачки, они тоже очень опасны. Конечно. Ярослава, здесь очень важно, что я уверена, что сейчас у нас многие смотрят, у кого есть эта проблема, могут обратить внимание на проблемы своего родственника, близкого мужа, жены, как вы уже сказали, и даже ребенка, потому что тоже очень важно. Когда обращаются к лор-врачу и к вам приходят с этой патологией, я думаю, что у вас есть спектр тех услуг, да, которые могут помочь человеку. Что можно сделать со стороны лор-врачей? Вы сейчас про апноэ. Да, про апноэ сна и как вообще эту проблему можно решить. Но на самом деле вообще история началась давно. И когда мы говорили про храп и апноэ раньше, мы всегда говорили, что давайте мы вам прооперируем перегородку, удалим миндалины, что-то там подрежем, срежем, язычок, небо и так далее, и все будет хорошо. На самом деле все далеко не всегда становится хорошо. Почему? Потому что если мы опять обратимся к сомнологии, конечно, об этом нужно говорить с сомнологом более подробно. Да? Я могу только по верхушке айсберга так пройтись. Есть такой золотой стандарт исследования, да, полисомной нейрографии, когда человек спит, к нему подключен аппарат, датчики, и фиксируется все. И храп, и эпизоды апноэ, и длительность, и пульс, и артериальное давление, в общем, масса параметров. И уже исходя из этих параметров, специалист смотрит и определяется тяжесть синдрома обструктивного апноэ, если он зафиксирован. И есть еще такой метод исследования, который называется слип-эндоскопия. Слип-эндоскопия — это когда человеку в состоянии седации, то есть, грубо говоря, в состоянии сна под наркозом медикаментозным, проводится эндоскопия верхних отделов дыхательного тракта, то есть полость носа, носоглотка, ротоглотка, гортаноглотка, гортань. То есть мы вот эти вот все участки осматриваем и видим, на каком участке, на каком уровне происходит спадение верхних дыхательных путей. Потому что, например, если спадение идет в области нижних отделов глотки, да, в области гортани, на области, там, допустим,
надгортанника, а мы прооперируем перегородку. Да. Ну ок, мы прооперировали перегородку, вроде как задышал лучше, но от проблем мы не избавились. Да. Поэтому на сегодняшний день, если мы говорим о проблеме решения, о решении проблемы храпа и обструктивного апноэ сна, мы должны подходить к этому комплексно. И здесь, так скажем, в соавторстве, да, должны работать и лор-врач, и обязательно сомнолог, и по необходимости кардиолог, и эндокринолог, и диетолог, и терапевт, потому что храп и апноэ — это комплексная проблема. И, соответственно, мы что можем со своей... Да, если мы уже обследовали пациента, и мы действительно понимаем, что да, причина храпа — это какие-то анатомические аномалии в полости носа, даже искривленная перегородка, да, или гипертрофический ринит, там, у пациентов, которые, например, там, медикаментозный ринит, у пациентов, которые зависят от сосудосуживающих препаратов, да, или, например, это гипертрофия небных миндалин, или если мы говорим про детей, это гипертрофия аденоидов и небных миндалин, или это гипертрофия малого язычка, или недостаточность мышц мягкого неба. То есть вот конкретная лор-проблема, мы можем ее решить хирургически. И тогда мы действительно избавляем пациента от храпа. Но если мы понимаем, что эта проблема находится ниже, если эта проблема вообще не связана с лор-органами, а связана с излишней массой тела, да, то тогда, конечно, никакие наши вмешательства пациенту не помогут. Либо СИПАП-терапия, как тоже Либо вариант, СИПАП-терапия, да, да, этим занимаются сомнологи, и если мы не можем помочь пациенту, да, ну, по каким-то причинам, то тогда, да, это СИПАП-терапия, которая достаточно хорошо работает. Конечно, к аппарату нужно привыкнуть, конечно, это, ну, не очень удобно, но пациенты привыкают, и когда они понимают, что их качество сна и качество жизни да, во много раз возросло, то, конечно, они на это идут.